Еще одни неплохие Silent свечи. Обыкновенный бокс-переключатель с небольшой особенностью. Тройка материалов – полиацеталь, поликарбонат и нейлон. Тут ничего удивительного. Общий ход стема – 3,6 мм. Ход срабатывания – 1,8 мм. Внутри мы видим закрытую замыкающую пластину. Производитель часто использует такое строение в своей линейке. И в этом есть несомненный плюс. Пластина меньше подвержена коррозии, и риск получить двойные срабатывания уменьшается. Но особенность переключателя находится внутри стема, и это плотно прорезиненные демпферы, приглушающие нажатие и отжатие. Стоит отметить, что такая особенность не добавила тишины. Более того, свечи получились со специфическим звучанием, которое оценивать только вам. Пружина слегка задевает стойку при нажатии. По-хорошему такое основание нужно смазывать. Направляющие здесь в верхней крышке. Смазываем заодно их. И сам стем со всех сторон. Пружина характерно узкая 14 мм. Сила нажатия почти 50 грамм. Дополнительного рассеивателя нет, однако подсветка свободная, не урезанная. Свечи трехпиновые. С завода не смазаны.